Вітаю вас! Це програма Вектор економіки. І сьогодні ми будемо говорити про домашню бухгалтерію та економний побут. Згадайте, як давно ви переймалися через нескінчений потік витрат та брак коштів. Вам певне знайоме життя від зарплатні до зарплатні? Такі ситуації найчастіше звинувачують низькі доходи. Проте є ще одна вагома причина невміння керувати власними коштами. Як стати вправним домашнім фінансистом та навчитися тримати в руках власний бюджет? Дивіться далі у програмі. На жаль, курс домашньої бухгалтерії не викладається в рамках стандартної освітньої програми. Тож більшість сімей самотужки опановують фінансову політику домогосподарства, навчаючись на власних помилках. Когда появились возможности взять кредит, когда появились возможности что-то заложить, то для многих семей, особенно для молодых, имеющих относительно малые ресурсы, появилась и ну, такая потенциальная возможность влететь в долги, влезть, что называется, в долговую яму. Вот для особенно для молодых, ну даже и опытных домохозяев, ситуация оценки реально своего состояния, вот, финансового состояния своей семьи достаточно сложная. Для старшего поколения очень сложным перестроиться вот в новые экономические условия. Появилась масса новых финансовых инструментов, новые источники доходов и новые направления расходов, которые совершенно незнакомы, непривычные, и для людей это большая проблема. Как-то мы проводили исследования, совместные исследования с нашими немецкими коллегами и изучали э, наиболее сильные стрессоры в жизни. И если у немцев на первом месте оказалось, куда поставить машину и как отдохнуть за 14 дней отпуска везде, где я хочу отдохнуть, То у нас стресором було, як дожити до зарплати. З давніх часів людство формувало економіку домашнього господарства, відшукуючи ефективні способи контролю за сімейними ресурсами. Тож основні правила планування бюджету розроблені вже давно. Інша справа, що більшість просто нехтують ними і в результаті зіштовхуються з фінансовими проблемами. Чому так відбувається, знають економісти. Перша причина це те, що Люди ну, просто элементарно финансово неграмотные. Они не владеют ситуацией, а житейский опыт он не всегда помогает в экономических ситуациях. Ну а вторая причина это как бы вот сам сам мир изменяется, очень быстро меняется. Вот эти кризисные явления, люди не всегда могут подстроиться к этому, адекватно отреагировать. По крайней мере, 90-е годы, хорошо помним их, а вот последний кризис 8-9 годов, они очень серьезные как бы, проблемы поставили перед людьми. Ставлення до коштів формується під впливом різних чинників. Тут грають роль і риси характеру, і життєвий досвід, і обсяги статків. Та вони навіть усі разом не неспроможні змусити дотримуватися фінансової дисципліни людину, яка не знає, для чого їй це потрібно. Без мотивації братися за планування бюджету немає сенсу. Переконані фахівці, адже результату не буде. Ми чим-то приходимо в цей світ, як я говорила, допустимо, излишняя аккуратность, педантизм или она может быть врожденная. Но чаще всего это до пяти лет образ того, как живет семья. С пяти где-то до пятнадцати лет это то, что уже дают учителя, воспитатели, те, кто носят ценности общества. И если, вот вы приводили пример с американской, если там ценностью является уважение к центу, да, или на долларе написано, что с нами Бог, то есть это, действительно, на какой уровень ценности у них это будет. То естественно, это формируется как знание. Ну а вот дальше уже, дальше уже человек сам выбирает свой путь, и он может подражать родителям или соответствовать обществу, а может, ну как хиппи, как панки, как маргиналы, получать удовольствие в другом. Мы действуем, потому что хотим. У нас есть желание так жить или есть желание быть таким. Поэтому отношение к бюджету ⁇ это понимание, а зачем мне это надо? Зачем мне считать или зачем мне не считать? Зачем мне тратить на удовольствие или зачем мне копить? Мотивация ⁇ это самая сильная штука, потому что сколько бы общество ни говорило или сколько бы... Кто-то другой не убеждал, ну, например, сосед считает, бюджет, дай-ка я подраж... буду подражать соседу. На самом деле не пол... долго не получится. Подражать можно, но сил надолго не хватит. Это просто чужая цель или чужой образ жизни. Надо понять, зачем мне стать хозяином своих доходов и расходов. Зачем мне это надо? Самый волшебный вопрос. Был. Якщо ви маєте відповідь на це магічне питання і прагнете тримати в руках домашній бюджет, ми розкажемо вам, як цього досягнути. Але перш ніж ти за порадою до фахівців, давайте дізнаємося, як справляються з власними грошима пересічні громадяни Донецька. Як економлю? Ну, покупаю більш дешеві продукти, більш дешеву одіжда. Ну і лишнього нічого сьогодні дозволяю. Потому что пенсия минимальная, вот работает тоже минимальная зарплата. Живу одна, за квартиру дорого платить. Лекарства. Детям помогаю, как могу. То, что бы хотелось купить, но не особенно необходимо. Я не покупаю. Покупать то, что в первую очередь необходимо. Стали экономить воду. Лишний раз уже не открываю. Помыть руки, помыла и моментально отключаю. А давно вы уже так экономите? Сложно? Давно, сложно. Как то пенсию вышло. Вот я уже 7 лет на пенсии, 7 лет экономлю. Я раз рассчитываю определенную сумму, на что я что потрачу. Ну вот если, например, какие-то порошки или мыло, то есть определенная сумма денег берется, закупается. Я примерно знаю, сколько нам нужно на месяц. Ну, таким образом. Я так примерно так умею все прикидываю. То есть я ничего не записываю. Ну, я просто уже знаю, мне уже многолетний опыт экономии. А как вообще это легко экономить? Да нормально, никаких проблем. А, то есть нет, ну то есть нет, но это зависит у кого какие запросы. То есть просто нужно соразмерять свои доходы с реальным, то что ты можешь, то что ты зарабатываешь и то что ты сколько ты потратишь. Все. Для меня это не сложно абсолютно. Во-первых, это все-таки вовремя выключать воду, просто так не тратить воду счетчики на воду стоят опять таки то есть выбираем для ребенка допустим что лучше ну, стараемся не не ну, дешевое не покупать потому что скупой платит дважды иногда приходится лучше взять качественное но хорошая вещи и также ну, ходим по магазинам какие-нибудь акции смотрим чтобы попадать такими способами а легко же так экономике? Нормально? Спасибо. Когда ты расставляешь просто приоритеты, что важнее, что не важнее, это достаточно просто. Когда сам готовишь, кушать имеется в виду, да, это уже экономия, а не когда покупаешь э, готовое. Это самый-самый основной пункт, наверное. Ну, не знаю. Я сейчас не шью, времени не хватает. Можно было так э экономить. Не хочется экономить на отдыхе не хочется. Ну, иногда меньше покупаешь, короче, так сказать, тур покупаешь или там путевку. Или отдыхаешь у себя на своей даче. Ну, больше не знаю, как экономить можно. А может, но на внуках тоже не хочется экономить, не дарить им подарки. Ну, но... вот так. Так что в основном это что-то меньше, что-то сам. Финансовым счастьем и где-то, возможно, финансовыми основами счастья являются такие составляющие, как понимание своих доходов. Что я приношу в этот бюджет? Кстати, слово бюджет интересный такой имеет древний нормандский корень, обозначает кошелек. Что я кладу в кошелек? Второе составляющее это расходы как я оттуда беру из этого кошелька, при том, что кошелек семейный, общий. И когда экономисты утверждают, а психологи говорят, да, это так, когда доходов больше, чем расходы, появляется третья составляющая – резерв. Потому что резерв имеет такое свое психологическое значение. Он дает защищенность. Чувство безопасности, которое является практически самым естественным, самым природным чувством среди трех жизненно важных чувств, ощущений любого человека, любого времени, любого поколения. Чувство безопасности – это резерв. Найбільш забезпечена та людина, у якої можливості совпадают с потребами. Але це скоріше ідеальний казковий персонаж. У реальному житті на все грошей не вистачить, тож варто розмежовувати нагальні потреби та ті, які можна відстрочити. Обмежуючи себе у певних радощах, важливо не надто захоплюватися цим невтішним процесом, бо згодом можна перетворитися у гопсека, доля якого, як пам'ятаємо, склалася не надто райдужно. Тож накопичувати кошти без мети, перетворюючи життя у сірі голодні будні не вихід. Гроші повинні здійснювати ваші мрії, а не прикрашати полиці. У той же час, як розписка за працю, вони вимагають поваги та розумного використання. Деньги, як і всяке средство в вони требують уваження. э, якщо что щось делает рубанком, він же не бросает рубанок в грязное место и портит і портить, да? деньги це средства. Но средства, требуються уваження, збереження, уходу за ними. своего рода. Поэтому правильно относиться к деньгам, это правильно относиться э, к средствам, к своим целям. Потому что э, ну, деньги – это как бы расписка в благополучии. Если они занимают центральное место, тогда что происходит? Мы вместо цели, ну, допустим, э, стать кем-то или же э, быть с кем-то, смещаемся на средства. Представьте, починаємо накаплювати деньги для чогось, як шутя столько накопили на чорний день, що жим не дождемся цього чорного дня. Средство не має бути главным, главною цель. но його треба уважать. Аби знайти додаткові фінансові резерви, необхідно підвищувати доходи або скорочувати витрати. Якщо немає можливості покращити стан першого, необхідно попрацювати з другим. сокращать расходы реально ну, достаточно сложно. наши потребности они движутся в одну только сторону вверх. Вот, вот наша реальная наша задача это, исходя из тех ресурсов, что у нас есть, как обеспечить адекватный уровень потребления и избежать ненужных трат. Вот первый шаг, что нужно сделать это вообще определить куда идут наши деньги. Вот первое направление элементарно записывает на бумагу. Можно это вести в электронном виде. Ну просто даже хотя бы в магазин идешь со списком и не покупаешь лишнего, и уже ты процентов 10-15 сэкономишь. Вот. Значит, первый путь это узнать, куда, куда оно убегает из кошелька. Второй вопрос или второе направление, которое позволяет оптимизировать, это вообще выяснить, что вам надо. То есть составьте план своих будущих потребностей на неделю. Пусть это будет в виде меню на неделю. Пусть это будет в виде, там, куда в принципе должны бы пойти обязательные платежи, куда в принципе должны пойти деньги. Если у вас есть этот план, то вы сможете уже скорректировать собственное поведение.